вопроса Каську. Тут, честно говоря, сложное отношение. Почему? Потому что, а, с одной стороны, я тоже понимаю, что этого дела, наверное, бы не было, если бы Каську не занимал столь активную позицию. Ее можно назвать как угодно. Активистка, политическая, неважно. важно, что она была активна. Он активно, публично выступал, очевидно, имея в том числе и политические амбиции. Этого дела, скорее всего, бы не было, если бы этой активности КСК не было в эфире. Она была, это дело появилось. По самому делу действительно есть вопросы. Называть Касько э, продуктом новой системы я бы не стал, потому что Касько начал работать в Центральном аппарате Генеральной прокуратуры в 2002 году. В то время еще не было даже власти Януковича. Я не помню, Янукович был премьером или нет в 2002 году. По-моему, нет. Это еще было до его первого премьерства. А, Из-за чего возникло это дело, если. Зла, Янукович, да? Если разобраться, про Януковича мы с, с вами года. отдельно подискутируем, я готов хорошо. предметно, поверьте. А, если мы разберемся о причинах этого уголовного дела, да, откуда оно вообще появилось на самом деле, появилось оно из обращения народного депутата от Бакивщины Игоря Луценко который написал депутатский запрос, по-моему, Давид подтвердит эти слова, да. на Виктора Шокина и попросил разобраться. Абсолютно случайно. А, п -п -п попросил разобраться. Абсолютно по... случайно С... ему проснился сон. Странно. На депутату. Давид, ну, в то, же время, да. в то же время. Да, и он почему-то по решил странному... заинтересоваться квартирой По вот, странному Касько. стечению обстоятельств. Да. Активисты, в том числе Центр протидии коррупции под началом Шабунина, в тот же день, когда было направлено обращение Луценко по поводу квартиры Касько, Предъявили претензии к декларации Игоря Луценко и написали о том, что якобы он указал в ней неправдивые данные. Вся эта история на самом деле начиналась как разборка в лагере активистов. И просто сейчас она вышла в ту плоскость, в которую она вышла. Действительно, ее бы не вывели в плоскость уголовного дела и постанов... постановлений про арест Каську и всего остального, если бы не было этой активности. Да, скорее всего, бы так и было. Но то, что к Каську есть вопросы, это тоже правда.